Перш ніж відправитися е, до молоді, е, хотілося б задати вам декілька питань. Е, який настрій ваш? Я подивилася на аудиторію, яка у вас була дуже позитивна. Думаю, що вони мене образять е, згодні ви з тим висловом, що дітям потрібно казати тільки правду. Я звісно, але ж ми не завжди цього дотримуємося, на жаль. Ви в своєму житті намагаєтесь сказати правду людям взагалі? Я стараюсь постійно, тому що брехня вона дуже явно вип'ячується, її видно. І ми вже в тому віці, коли правда нас робить достойними людьми. Хвилюйтесь. Формат, в якому я зараз буду виступати, він вперше для мене. Він новий. Я багато з ним на зйомках бували, і на передачах, і прямих ефірах. Але з молоддю це такий екзамен певної міри. Ну що ж, не будемо змушувати чекати аудиторію. Ходімо. Друзі, зустрічаємо наш сьогоднішній гість. Голова спілки підприємців малого та середнього бізнесу Кіровоградської області, поетеса Олена Валентинівна Надутенко. На Дутенко Олена Валентинівна, голова спілки підприємців Малого та середнього підприємництва Кіровоградської області, поетеса, засновник творчого об'єднання ПАРУС та Конгресу літераторів України, кавалер срібної зірки міста Кіровограда за заслуги перед містом та срібної відзнаки від Міністерства праці та соціальної політики України. Її колекція квітів прикрашає алею підприємців у Ковалівському парку та дендропарку Кіровограда, подорожує багатьма країнами світу. Полюбляє їздити за кермом власного автомобіля. Є водієм з 1975 року. Олена Валентинівна, за традицією і за правилами нашої програми, гість протягом однієї хвилини може розповісти про себе все, що вважає за потрібне. Готові? Дова у вас є одна хвилина. Будь ласка, звісно, звуть мене По-перше, Здравствуйте всім. Наше вітання. Я голова спілки підприємців малого середнього підприємництва. За мною дуже багато підприємців, які є членами нашої спілочки. Моя основна функція це їх захист, написання законів, які дають змогу їм працювати комфортно в своїй сфері бізнесу. Дуже багато людей, які отримали інформацію про те, як починати, тому що у нас є своя школа, школа для початківців-підприємців. Серед вас, мабуть, теж є люди, які надумають собі і зрештою стануть підприємцями. Я співпрацюю з органами влади, самоврядування, з Оксаною Продан, це депутат Верховної Ради, вона голова фортеці, з Наталією Королєвською, Ті люди нам допомагають писати закони і робити їх дуже оптимальними і зручними для малого среднего бізнесу. Це перша моя епостас. Я очолюю спілку, спілку і очолюю комісію з питань підприємництва, служивчого ринку, громадської ради переобласних державній адміністрації. Ми там вирішуємо дуже багато питань, що стосуються населення міста Кіровограда. Якщо у вас є пропозиції, звертайтеся. Крім того, нещодавно у нас була зустріч в мерії, і ми формуємо таку активну групу з людей, зацікавлених активною позицією для створення креативного міста. Кироваграда запрошую вас теж до співробітництва до співтворчості. Це перша моя епостась. І Друга епостась. Я е, засновник конгресу літераторів України, член паруса. У мене багато є написаних уже книжок для дітей, для підростків таких як ви, мабуть, і для дорослих, ліріка, публіцистика. Є багато книжок для підприємництва. Тим, чому ж я похвастатися, те, що я надбала при нашу, при моєму житті. Спасибо. Ну а теперь запытания аудитории. Здравствуйте, меня зовут Руслана. Я вижу, вы очень сильный консервативный человек. Скажите, как вы добились такого успеха в жизни? Как вы... Заняли такую должность высокую. Такую должность. Ну, сказать в отношении того, что я консервативна, не могу. Нет. Почему? Потому что была бы консервативная, была бы законопослушная, не спорила бы с властью, принимала все как должное. Но ну, а учитывая, что мне приходится с ней и оспаривать некоторые вопросы, и усовершенствовать именно то, чем я сейчас занимаюсь, но как, как я пришла к этому, собственно говоря, в свое время я была такой же школьницей, потом студенткой, окончила три института, я знаю шесть языков. И для того, чтобы себя адаптировать где-то в жизни, стать кем-то, потому что, вы знаете, без денег мы, собственно, не можем позволить себе какую-то роскошь маленькую, правда, какие-то свои белбости, удовольствия и так далее. Поэтому я занялась, сначала работала в Госплане Украины, была заводила пропаганды Госплана, и потом меня пригласили заниматься бизнесом чешские партнеры. И вот эти чешские партнеры научили меня бизнесу. Я с самого начала занималась внешнеэкономическим бизнесом. У меня было несколько структур. Это Adobe и Moravia, две, две моих фирмы. И я очень внимательно прислушивалась. Была хорошая ученица. Я прислушивалась своим чешским партнерам, имеющим опыт, поэтому вошла в бизнес спокойно уже. И когда я посчитала, что мой бизнес не имеет перспективы, я ушла в ароматскую деятельность. То есть во мне накопилось столько много желания передать людям то, что я придбала, как це в жизни. И я поэтому открыла в спилке предприемцев города Киров... Кировоградской области школу для начинающих предпринимательниц, женщин. Назвала «Бизнес-леди». И туда приходило очень много людей. И до сих пор школа работает, несколько измененная, потому что в мою школу приходят уже не только бизнес-леди, но и бизнесмены. А какой бы вы нам могли дать совет по поводу нашей будущей жизни? Вы знаете, буквально вчера в мэрии мы обсуждали вопрос о том, с какого времени нужно готовить людей стать гражданами то я считаю, что садичного возраста. Садичного. Вы сейчас уже переростки будем говорить. Почему? У вас есть программа школьная, да? определенные учителя, которые по-своему вас учат. У вас есть родители, которые вам подсказывают, как это делать. Но вы должны приобретять такой социум не только среди своих родственников, но и среди взрослых. И самое главное, вы знаете, что я поняла по жизни. Чем старше становишься, тем больше сожалеешь о том, что я не слушала старших мало уделяла внимания их опыту. Но, слава богу, в свое время как-то я спохватилась, я узнала своих предков. Я знаю историю своей семьи до 13-го колена. Это так интересно, что дает мне возможность даже сейчас. Я написала книжку в стихах для школьного возраста, называется э -э, «История ридного краю» в стихах. 31 урок. Я думаю, мы ее издадим, и вы будете еще иметь возможность своим детям, может быть, <laughs> дать возможность почитать эту книгу. Спасибо вам огромное за ответ. Спасибо, Було вам тяжело вліз в ету сріду в этот колектив, коли ви прийшли на свой пост вперше? У мене було кілька постів. Я була і найманим працівником. А коли стала вже сама підприємцем, я сама створювала колективи. Це дуже важливо. Чому? Тому що у кожної людини є своя психологічна аура. Да? Ми стикаємося, ми можемо підійти друг другу комусь ні. Якщо це однодумці, вони більш мають шанси на співпрацю, досягнення і успіх. Коли я прийшла в спілку з бізнесу, вже будемо так казати, бізнес більше він уводить в сторону грошей. Там менше думаєш за моральність, правда? Гроші, щоб ніхто тебе не прокинув, ніхто тебе не вдурив, не спиш ночами, рахуєш ті гроші. А якщо ти ще винен комусь, то це тричі не спиш, так? А коли людина вже працює зовсім в іншій сфері, якщо я перейшла уже в сферу громадської діяльності. То це добровільна волонтерська праця. Вона давалася дуже тяжко, тому що я грошей не заробляла. Але я мала ціль, і я до неї йшла. І я прийшла до того, що навкруг мене вже почали збиратися люди, тому що я володію інформацією, я маю певну дипломатію спілкування з людьми. Для цього, мабуть, треба було закінчити третій мій інститут інститут при Совєті міністра СССР в, в 86 му году. Інститут технічної розвідки і економі економічної технічної розвідки. Там такі були предмети, які зараз війшли до моєї школи. Там є і дипломатія, і етика, і етикет, система марчиндрайзінга, система пер переконання, система діалогу. Виміняєте тримати паузу. Ви розумієте? Вас на жаль ні в школі, ні в вузах, тим болі в садиках, такому не вчать. Дуже жаль. Але інтуїція нам підказує, яким чином себе поводити, правда? Прийде той час, коли після школи, після інституту ви підлаштовувати це на роботу. Питання, яким чином ви постукаєте до вашого будучого роботодавця, як ви зайдете, як ви з ним поспілкуєтеся, і що ви які відповідь отримаєте? Ви розумієте, з чого складається? З спілкування, з розуміння. Скажіть, а ви бачите Україну в дальніших два роки? Через два года? Да. Э, дай Бог дожить, <laughs> конечно. Я вам скажу, э, смотрите, как можно видеть ее со стороны, ничего не делая, или я знаю. А? Усовершенствованная Украина. Усовершенствованная Украина. Да, да, Знаете, это дело вашего будущего, потому что вам ей дальше в этой стране жить. И нужно жить вне, в, не вне страны, а жить в ее э, осередку, если в ее ядре. И самое главное, влиять на те процессы которые проходят. Я думаю, что законодательная база у нас устаканится, как это говорят у нас, да, устаканится тем, что э, мы придем к логическим законам. Потому что у нас очень много, я знаю много законов, но я знаю, что очень много законов перечит логике. И жизненно, и практической, и экономической, и политической. Я думаю, что политический баланс он немножечко ослабнет, или хорошо ослабнет. Потому что когда говорят, поддерживаем этого предпринимателя или нет, а какой он партии? Что это за вопрос? Вопрос должен стоять не так. Он должен стоять, чем он полезен для общества, чем он полезен для страны. Давайте посмотрим на эм, энергосберегающие ресурсы. Может быть, мы не будем сидеть на трубе, а будем использовать солнечную энергию, энергию ветра, энергию воды. Будем пить в конце концов чистую воду. Будем думать о здоровье нашей нации, правда? Вот это, если мы объединимся и будем вырешивать эти вопросы и в креативном городе нашем. И в конце концов мы назовем именами нашей улицы тех людей, которые достойны, а не те, которые где-то кем-то когда-то 70 лет тому назад придуманы. Правда? Мы все должны этим переживать, потому что я бы хотела ходить по чистому городу, кушать экологически чистые продукты, пить чистейшую джерельную воду. И хотела бы, чтобы мои дети тоже наследовали то, что мы при, при, сейчас чем пользуемся. Почему? Потому что, в принципе, мы взяли эту землю не у наших предков, а у вас в долг. И эта земля, имеется в виду и здания, и улицы, и вода, и леса, и воздух. Это все то, что мы взяли в долг. Спасибо большое. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, что заважает Кировограду на данный, на данный час развиваться на уровне других больших міст в плане экономики, экологии, Знаєте, я дуже близько знайома, сама викладала в інституті розвитку України, дуже з студентською молоддю спілкуюся часто. Бачу, яким чином люди вчаться, виходять в люди, як це кажуть. Але ж візьмемо наш, наприклад, КНТУ. Да? Дуже хороших, дуже розвинених спеціалістів, випускаються, вузи взагалі випускають, але куди діваються наші діти? Вони йдуть у Харків, Лівят у Київ, там, де є гроші. Вони там, потенціал наш мозговий, вони витрачають деінде або за кордоном. Мене це дуже бентежить, тому що ми не лишаємо тут людей для тих, тих людей перспективних, які можуть придумати нові технології. Вони е, вложили б сюди в економіку, в соціум, у нашу громадську діяльність свої в той потенціал, який вони мають. Ви знаєте, найбільше за все мене турбує те, що знову таки політична окраска тих питань, які піднімаються, якщо це питання економіки, становлення якогось бізнесу окремого. Наприклад, у Кіровограді досі немає мусорного заводу, від чого це залежить? Ну, по-перше, від того, як ми поводимося з нашим оточенням екологією, самі так. А по друге, якщо воно вже є. Ну так, ми ми виробляємо продукти, які повинні перероблятися. Але ж влада досі не вирішила питання з розбудови цього переробного заводу. Є чинники і політичні, і соціальні, і звісно, фінансові. Повинна бути пріоритетна програма по виконанню тих чи інших ступенів щаблів для виконання тих програм, які є. Зараз уже багато робиться владою. До речі, робиться план міста. Що місту заважає? Дійсно, що заважає? Не було плану, він зараз робиться цей план. І крім того, повинні бути відповідальні програми. Не просто ми задекларували і потім воно зависло десь на довгі довгі віка. Зробили план, виконали. Але ж ми, громада, повинні у влади спрашувати, а що ви зробили? А якщо не зробили, то чого? І чого ця та людина що не зробила, обіцяла вона досі ще при владі? Це від нас з вами залежить, розумієте? Что вы хотите сделать в будущем? В будущем, во-первых, я хочу пожить хочу. Но в плане поэзии. <с в, <с плане поэзии. А, в плане поэзии. Э, планы очень большие. Почему? Потому что то, что я уже создала, то, что я уже написала, а оно читается, оно раскупается. Э, вот буквально вчера не состоялась моя э, автограф-сессия, просто я была занята другими э, программами. Вот, но э, вы знаете, столько много вдохновляющего материала в поэзии, которое хотелось бы, чтобы оно увидело свет. Но вопрос в другом, ребята, делается это для людей. Я бы очень хотела, чтобы вы не втыкали в компьютеры, а читали реальные книжки, реальные стихи. Потому что я пишу поэзию. А скажите, кто из вас читает поэзию? Один, два, три, четыре, пять, шесть. Поэзию. И вы знаете, каждая встреча с человеком, с любым человеком, она дает столько информационного поля для того, чтобы его апоэтизировать, потому что каждый человек — это мир, и это внутренний мир достойны пера. Мы просто этого не сознаем. Но я просто хочу к вам, к молодежи, обратиться. У каждого дано что-то в жизни, у каждого есть своя карма. Если вам дано писать, пишите. Если вам дано стать хорошей матерью, станьте. Хорошим сыном станьте обязательно. Хорошим предпринимателем станьте. Почему? Потому что у каждого есть миссия. Вот ее нужно выполнить. Я тоже выполняю свою миссию. Так дал Бог, что я занимаюсь образованием предпринимателей, их защита. И вторая моя часть ⁇ это моя лирика. Это совсем новый формат людей. Потому что, когда я завязала с бизнесом, пошла в громадскую деятельность, и тогда активно начала писать. И те встречи, которые, с которыми у меня были с людьми, они настолько меня вдохновили. У меня измен... Я не зарабатывала столько уже денег, столько в бизнесе, но я такая была богатая общением и до сих пор горда от этого. Потому что в эти структуры и в Парус, это такая у нас творческое объединение, Парус, и в Степ, и в ШАМ, и Конгресс литераторов Украины, членом которого я есть, и в Чайка. Мы когда ходим туда, мы общаемся с людьми, я туда выхожу, у меня улыбка за уши заворачиваются, у меня такое поднятие духа, я себя чувствую себя равными с этими людьми. А это люди избранные, будем говорить так. Чаще с ними общаетесь. Очень много интересных вещей, которые вам потом понадобятся в жизни. Это школа жизни. Ваше первое произведение, которое вы написали, оно было у вас в планах или это была случайность? Расскажу, это такая тайна небольшая, но расскажу. Я писала, когда еще была в вашем возрасте о любви, о, о черной, несчастной любви, конечно. Вы же понимаете, что когда мы молодые, мы все так переживаем до конца. Все, дальше жизни нет. Вот, ну не любит он меня, все, повешаюсь. Вроде дальше жизни нет. Ну, это такое было. поздравительное я их называю датские, вот к какому-то мероприятию, да, У, как пионеры раньше ходили с флами, да? Такие вот были стихи. Но потом они стали мягче, они стали более глубокие и пошла лирика. Но потом каким-то образом, выйдя замуж, началась проза жизни, я оставила писать, потому что появились дети, работа, много командировок, и не было у меня такой возможности. Но потом со временем, когда накопились различные проблемы, знаете, поэт никогда не бывает здоровым, богатым и счастливым. Если человек здоровый, богатый, сытый и счастливый, он не напишет ни строчки. И вот когда появились проблемы, я тогда взяла перо. Но Такая была ситуация у меня, что я очень расстроенная была, что поехала в Киев к своей тетушке, она возглавляет общество Рейха в Украине, и жалуюсь ей, вот то у меня не ладится, там у меня не ладится, то не то. Она говорит, Елена, давайте я сейчас включу один фильм, ты его посмотришь, а потом мы с тобой поговорим на эту тему, которая там не ладится, какие-то проблемы и так далее. И она, она была перед этим в Гималаях, и они отсняли с Зиновьей Душковой и один фильм, называется он «Листья из сада Шивы». Это о боге Шива, после которого, когда все разрушается, и на месте разрушенного возникают новые паганы, да, вот новая жизнь. Она включила мне этот фильм, я его смотрю, думаю, боже мой, там рушится, там оспы, там болеют дети, там тиф, уносит, там волны, цунами смывают целые города, правда? Я сижу со своими мелочными проблемами и смотрю на это сейчас совсем другими глазами. Но тем не менее я сидела и плакала. Она сидит и смеется рядом. Я говорю, Люда, я сижу, рыдаю, плачу, а ты смеешься с моих слез. Она говорит, Леночка, у тебя открывается карма, с тобой что-то случится, что-то ты будешь делать другое. Ты изменишь свою жизнь, у тебя очищаются каналы. Я думаю, ой, так говори, говори. Это был Киев. Я уезжаю от нее, вечером в автобусе еду, купила сканворды, да, чтобы решать по дороге. И первый свой стих по мерли села я написала на обочинах сканвордов. За нее получила я в Кировоградской правде утюх. Это был конкурс, и я свой не, э, погребной э, оценил этот мой стих, передал на конкурс, и я в конкурсе получила э, утюг. И когда я получила этот утюг, я сказала, а, так я писать могу. И я начала писать снова. И первая книжка, которая моя вышла, эта книжка называется «Начинаю жизнь сначала». Она уже переиздана, ее очень многие покупают. И своих произведений я помню несколько только, потому что их очень много, их более двух тысяч стихов. Различного характера. И публицистика, и лирика, и детские очень интересные. Я пишу и взрослым, и детям. У меня есть и книги для маленьких. На сегодняшний день даже Украина взялась печатать книгу. Называется Прощу, спивав яноты. А для детей первая книжечка у меня вышла Весели, Акварели. Сейчас я еще сделала книжечку новую. Называется «Барвыста вышиванка. Тоже интересные. Детские, легкие, добрые стихи. Хорошие. Спасибо. Здравствуйте. Есть ли у вас семья и счастливы ли вы? Я счастлива. Я очень счастлива, потому что, во-первых, у меня была семья, у меня муж умер, а, у меня двое чудесных детей, не колятся, не пьют, не гуляют, у них чудесные семьи. Что, что можно еще матери пожелать, правда? Я вам тоже этого желаю, чтобы были такие и ваши дети такие были. У меня прекрасные внуки. Ребенок занимается старше в колледже, сейчас уже переходит в академию. А, меньшая девочка в Киеве, пошла в первый класс, ее зовут Кира. Девочка такая, что пальцы в рот не клади. Э, как говорят? <говорит> <говорит> я, говорит, не ребенок, я интроверт, что такое сказала. Ей было три года. Два года я приехала в Киев, в там в командировке была, становилась у сына. Два года ребенку. Я сижу, смотрю телевизор и думаю, наверное, ее покормить пора вечер, ребенок работает за компьютером. Ребенок два года поворачивается мне и говорит, бабушка, ты не хотела бы покормить меня? Что-то я проголодалась. Я у нее так посмотрела, ребенку два года. В два года я говорила, баба, дай ням-ням, да? Вот такие дети у нас растут. Вы тоже уже э, совсем другое поколение. Совсем другое поколение. А в интервью, которое я только что давала, мне спрашивали, волнуетесь ли вы. Да, я волнуюсь, потому что у каждого из вас есть свое видение нас, более старшего поколения, и свои провокационные вопросы, насколько я знаю, правда? Так что я очень счастлива тем, что я пишу, что я состоялась, что я не бедствую, что я, слава богу, относительно здорова. Разве этого мало для счастья, правда? Когда говорят слово «счастлив ли ты», то есть это компонент всех. Здоровье, счастье, деньги, дети, покой душевный. Вот это счастье. А как относится ваша семья до вашей работы? Сначала мои хлопцы говорили «ну, пиши, пиши». А потом «а, публикуйся? Ну, давай, давай». Да? Знаете, говорят, нет пророка в своем отечестве. Ну вот так оно и было у меня. Но потом, когда уже они поняли, что и признание есть, и имя есть, они начали даже подсчитывать маму, понимаете? Они читают своим детям. Моя внучка знает даже мои стихи наизусть. Но вы знаете, как вам сказать, никто не думал по предпосылкам, что я когда-нибудь буду поэтессой или буду громадским дьячом. Я была серенькой мышкой в школе, номер 11. Я всегда наблюдала, там были какие-то коалиции, какие-то группы собирались по классам, да. Я не примыкала как-то так дипломатично, не примыкала ни к одной из них. Но я наблюдала и предполагала, что будет в очередной раз с той группой или с тем человеком. И каждая моя интуитивная такая вот а, подача, она была подтверждена, как ни странно. И в бизнесе я сейчас заметила тоже, у меня есть интуиция в бизнесе. Стоит ли этим заниматься, не стоит ли и так далее. Почему и родственники, они смотрели и думали, что там с тебя вырастет? Правильно? Моя мама когда-то сказала, Елена, не будешь учиться в институте, будешь хвосты коровам крутить. Да, хвосты коровам. Что вы думаете? Ее сбылось. Я в свое время занималась заготовкой шкур крупного рогатого скота. Это был мой бизнес, который меня кормил. У меня было две фирмы. Ну и, конечно, я хвосты не крутила, но к этому была причастна. Но зато к ней деньги зарабатывала. Это же были разные вещи. Это был толчок мой такой в бизнесе. Потому что, знаете, когда человек не имеет собственного опыта, как он может этому чего-то, на, кого-то научить? Правда? Что для вас есть отдыхом? Отдых его нет. Отдых ⁇ это большой труд. Бывает суббота-воскресенье, вот придешь и думаешь, боже, чем заняться? И вообще, почему телефон молчит? Да? И чувствуешь себя ненужным. Поэтому нужно себя занимать. Но надо уметь отдыхать, ребята. Отдых как таковой... Если он производительный, он доставляет удовольствие. А если он такой, знаете, вот не знаешь, куда деть, тебе тяжело, тебе твое тело, твои руки бездельничают, лежат, это утомительно. Это не по мне. Нужно читать, писать, в конце концов, YouTube есть. Да. Здравствуйте. А какие у вас есть поступки, о которых вы жалеете? Что? Поступки? Да. Ну, вы знаете, такой вопрос сложный. Жалею, обидела ли кого-то, правда? Вот кого-то могла обидеть, могла слово сказать или не досказать что-то, правда? Вот. Поступок, о котором я жалею, мало уделенного времени внукам, потому что занятость, вот это да. Это, я думаю, этим страдают все родители, которые вырастают. Вот есть такое ощущение недоданной ласки, недоданного внимания, правда? И вот когда недодача чего-то, знаете, когда мы молодые, нам родители, родители, наши воспитывают наших детей, потому что у нас институты, работа, карьера, нам нема когда вот там сиди, не мешай, правда? А вот вторые дети, когда мы уже имеем и карьеру, и уже кончили институты, уже второй ребенок, кытя-кытя, и старший начинает... Да? Есть такое? Да, да. да. Не, это все придет. И вы поймете, что вы одинаково относитесь к этим детям. но просто для меньшего уже времени больше есть. Но вот чего я жалею, что я старшему ребенку столько внимания, столько меньшему не дала. Это у меня есть такое, реально. Спасибо. Олена Валентиновна, чьи задоволены вы сегодняшним вашим диалогом с молодью? Я дуже благодарна за такие -то толерантные вопросы. Я не червоніла і не ставила мене в незручні ситуації. По-перше, і по-друге, я бачу очі цієї молоді, я бачу, наскільки вона зацікавлена. І я думаю, що наш діалог саме з вашою школою, з вашим класом може і мати продовження. І я дуже хотіла б, щоб ви мали успіх. Я дуже хочу цього, щоб людина настільки поважала себе і зараз, і в майбутньому, і мала за плацдарм, робила зараз собі працдарм. Робила кар'єру, робила ім'я, але поміркована. Мне очень понравилась она как личность. Прежде всего, она дает развиваться будущему поколению, она дает советы. И на данный момент у нее есть школа по подготовке детей, которые хотят заниматься будущим предпринимательством. Я считаю, что это очень важный шаг на пути развития нашей украинской экономики. И тем не менее, это дает, опять же таки, возможность детям остаться в Украине и искать здесь перспективы. Мені дуже сподобалось те, що вона з'єднує політику із художнім життям із такою творчістю. Олена Валентинівна, ще раз дякую вам за те, що поспілкувалися. Дуже змістовна, дуже цікава була розмова. Якщо ще раз випаде можливість, і ми вас запросимо, чи прийдете? Задоволена. Така була вдячна публіка, що мені дуже сподобалось сподобалося спілкування. Чудові діти, я зрозуміла їхні очі, зрозуміла їхні питання, і вони от прямо надихнули мене. Дякую. А, яке питання? Чи можливо якийсь представник сьогоднішньої аудиторії вас вразив чи запам'ятався вам найбільше? Ви знаєте, перспектива ті питання, які стосувалися перспективи. Якщо діти такі такі питання задають, вони про щось думають. Я думаю, що і сьогоднішня наша розмова якимось чином повпливає на те, про що вони повинні подумати ще надалі, тому що вони тільки після школи, після школи, куди вони далі підуть. Тому що я б дуже не хотіла, щоб діти, закінчивши вищу освіту, пішли в центр зайнятості. Я б дуже хотіла, щоб вони мали вже роботу, щоб вони себе заадаптували, щоб вони були толерантні, щоб вони були такі позитивні. Це дуже. Дуже важливо, тому що разом з професійною освітою треба виховувати людину. Дякую. Дякую.